Шуточная песня называется «Инструкция перед поездкой». Я вчера закончил ковку, я два плана залудил и в загранкомандировку от завода уходил. Копоть, сажу смыл под душем, съел холодную изя и инструктора послушал, что там можно, что нельзя. Там у них пока что лучше бытово. Так чтоб я не отчебучил ни того, он мне дал прочесть брошюру, как наказ, чтоб не вздумал жить там с дуру, как у нас. Говорил со мной, как с братом, про коварный зарубеж, про поездку к демократам в польский город Будапешт. Там у них уклад особый, нам так сразу не понять. Ты, говорит, их, браток, попробуй хоть немного уважать. Будут с водкою дебаты, отвечай. Нет, ребята, демократы, только чай. От подарков их сурово отвернись, мол, у самих добра такого завались. Он сказал, живя в комфорте, ты экономи, но не дури, и гляди, не выкинь фортель, сухомятки не помри. В этом чешском Будапеште уж такие времена, может, скажут, пейте, ешьте, ну, а может, ни хрена. Ох, я в Венгрии на рынок похожу, на немецких, на румынок погляжу. Демократки уверяли кореша, не берут советских граждан ни гроша. Но буржуазный, зараза, там бывает ходить по пятам. Опасайся пульши глаза, ты в небрачных связей там. Там шпионки с крепким телом, ты их в дверь, а не в окно. Говори, что с этим делом мы покончили давно. Но могут действовать они не прямиком, шасть в купе и притвориться мужиком. А сама наложить доло под корсет, ты проверяй, какого пол твой сосед. Ну тут давай его пытать я, опасаюсь маху дам. Как проверить, лезть под платье, так и схлопочешь по мордам. Но инструктор парень дока, деловой, попробуй срежь. И опять пошла морока, про коварный зарубеж. Я популярно объясняю для невеж. Я к болгарам уезжаю в Будапешт. И если темы там возникнут, сразу снять. Бить нельзя их, а вот не вникнут, разъяснять. Но я ж по ихнему ни слова не вдую. Молод мне, так я любого в своего перекую. Но ведь я не агитатор, я потомственный кузнец. Да я к полякам в Улан-Батор не поеду, наконец. Сплю с женой, а мне не спится. Дусь, надусь. Слушай, может, я без заграницы обойдусь. Ведь я ж не ихнем замесу. Я от этого сбегу. Я на ихнем ни бельмес, ни гугу. Дуся дремлет, как ребенок, накрутивший бигуди. Отвечает мне с просонок, знаешь, коль ты не зуди. Что ты, коль больно робок, я с тобой разведусь. 20 лет живем бок о бок, и все время Дуся, Дусь. Обещал, забыл ты нечто, ну хорош. Что клеенку с Бангладеш-то привезешь? Сбереги там пару рупий, не бузи. Мне хоть чертов ступи, привези. Я уснул, обняв супругу, Дусю нежную мою. Снилось мне, что я кольчугу, щит и меч себе кую. Там у них другие мерки, не поймешь, съедят живьем. И все снились мне венгерки с бородами и с ружьем. Снились Дусины клеенки цвета беж и нахальные шпионки в Бангладеш. Поживу я, воля Божья, у румын. Говорят, они с Поволжья, как и мы.